На прошлой неделе Харьковская городская голова вручил новые пылесосы для механизированной уборки парков и скверов. Два пылесоса получила «Зеленое хозяйство». Сегодня один из пылесосов у нас работает на бульваре Юрию, где общая протяженность практически 1,3 километра, не считая боковых аллея, И мы видим здесь и промышленные пылесосы, и все ноу-хау, которое можно сделать. Я думаю, что жильцы по достоинству оценят то те, технические преобразования, которые есть сегодня в Харькове.